С вами я, Санплей, и сегодня я буду снимать ролик про метель. Мы начинаем. Метель за Юджина. Давайте найдем отмычку. Отмычки здесь нету. Так. Вот она. Так, берем ножик быстро, прям быстро, экстренно. Так, сразу берем вот это. О, ключ от той двери. Повезло. Так, маньяк ушел. Так, открываем. Берем подарочек, рыбку. Так, берем ручку. О, повезло. Ручка это от этого, от звонка. Так, off. Все, готово. И прячемся. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Фух! Я думал... Так. Для начала нам надо залезть на чудак. Смотреть, что есть. Так, тут ничего нет у нас. Так. Блин! Черт, я накосячил. Быстрее. Так, ребят, я открутил лампочку, и у нас еще один ключ от той двери. Как раз, слава богу, я его и нашел. Нашел. Так, бежим уже открывать. Так. Не получается, ну ладно. Так, включаем здесь свет. Код. Так, 815. Ага, окей. Что там интересно будет? Так, 815. Еба! Вот это нам и нужно было. Так. Так, быстрее. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. О, еще рыбка. Так, быстрее, уходи. Готово. Сейчас нам понадобится топор. Вы узнаете для чего. Так, где-то тут эта ваза была. Так, мы добыли штопор с вами. И теперь бежим побыстрее в клетку. Погоди-ка. Здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну давай, уходи, дебил. Так, берем вот сюда. Вот, и что у нас там будет? Металлическая рукоятка. То, что нам нужно. Смотрим, тут есть что-нибудь еще в ящике? Стоп.
Да, ключ. От шкафчика, который у меня стоит в клетке. Ну-ка, ну-ка. Так, сначала вот эту рукояточку вставим. Так. Сейчас посмотрим, что у нас там будет. Магнит, походу. Нет. Кусачки. Так. Выключим. Хорошо. Сейчас будет шумно, ребят. Сейчас будет шумно. Берем метлу. Что нужно? Быстрей. Хоть бы успеть, хоть бы успеть, хоть бы успеть. Успел. Фу. Блин, я забыл выключить свет. Ну, капец. Так. Кто включил свет? Да как он мог увидеть? Все, капец. Смотрите, что за баг, как он через клетку. Блин. Так, нас уже побили. Это вообще не прикольно. Так, все. Видите, у нас уже пятна на экране появились. Так. Дальше давайте смотреть. Хопа, ключ. Я знаю уже, как мы сбежим. Сейчас уже будет самый финал. Такс. Где-то тут этот чемодан был. А вот он. Все, магнит. Итак, что же нам вытащит магнит? Гаечный ключ. Так. Сейчас все повключаем здесь. Все. Сейчас будет побег. Моя нога! Какого черта? Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Так, Решил поиграть в прятки! да. Давай. Все, завязал. Быстрей! А ну живо открывать дверь. Да, ребят, мы с вами смогли сбежать. Время прохождения 14 минут. Я чуть не проиграл. Ну что, ребят, надеюсь, вам понравилось это видео. Не забывайте ставить лайк, подписываться на канал. Всем удачи и пока-пока.